Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков и гостей на своем канале. Добро пожаловать, заходите, не стесняйтесь, гуляйте по каналу. Обязательно заглядывайте в плейлисты. Узорчиков уже очень много, глаза разбегаются. Чтобы у вас глаза не разбежались, на главной странице, там не написано «Главное». Далее видео. Далее идут плейлисты. Вот нажимаете на эти плейлисты, вы попадаете, так скажем, в комнатку с большим количеством папочек. Выбираете любую папочку, которая вам понравится, смотрите видео. Надеюсь, видео вам понравится. Вы оставите свои лайки, напишите комментарий. Не забудьте подписаться на канал, чтобы его не потерять. Нажимайте на колокольчик, так вы узнаете, когда на канале появляются новинки. А своим постоянным зрителям, подписчикам, подписчицам, мастерам, мастерицам отдельный привет, слова благодарности. Нас уже очень много. Спасибо вам большое за ваши отзывы, теплые слова, пожелания. Я сегодня к вам с новым узорчиком. К узорчику я прилагаю схемку. По схемке посмотрите. Схемка то есть узорчик сам по себе не новый, да, но некоторые элементы, так скажем, привносят в него изюминку. Схемка ходит в интернете в общем доступе, поэтому вяжите, смотрите. Схемка в принципе читабельна, поэтому я ее прикладываю. Итак, какую пряжу будем использовать? Берете остаточки, берете отдельные моточки, берете много цветов, берете один цвет, неважно. То есть вы действуете как хотите, вы дизайнер, вы молодец. Я беру сегодня вот такую вот пряжу. Называется она Yarn Art Super Perle, а вы берете от хлопка до полиэфирного шнура, совсем любую. Для любого узорчика любая пряжа. Итак, смотрите, это получается у нас 100% акрил. Здесь у меня в метраже 100 грамм 400 метров. И нам советует производитель брать крючок здесь 3 миллиметра. Вот, мы берем 3 миллиметра, нашу рабочую лошадку. Мы с этим крючком уже работали, с этой пряжей, нас все устраивает. А вы смотрите точно так же аннотацию своей пряжи, берете крючок, который вам там советуют. Опять же, не забывайте, крючок потоньше возьмете, плотность вязания будет больше, то есть будет более такое плотненькое вязание. Если берете крючок потолще, вязание будет более рыхлое, более воздушное. Выбирайте, как вам удобно. Итак, это те же самые моточки, просто уже перемотанные, да? Ну что, свяжем? Итак, решила начать я вот с такой темненькой ниточки, потом буду переходить к светленьким. Раппорт узорчика 18 петелек. Мы давайте с вами наберем 54, ну, чтобы как бы 3 раппорта было, да? Плюс ко всему зигзаг, он же, получается, уменьшает, да, длину изделия, поэтому сделаем 3 раппорта. Ну, вы, конечно, можете делать сколько угодно. Я сделаю 3, получается, наберу 54 воздушные петельки. Итак, все как всегда. В начале петелька фиксации. Ее при наборе петелек мы не считаем. А теперь 54 воздушные петельки. Поехали. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Вот наша будущая красота. Теперь будьте аккуратны, внимательны. Итак, мы делаем 3 петельки подъема. Раз, два, три. А теперь, получается, мы с вами отсчитываем шестую петельку от крючка. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Накид в нее, в шестую петельку ныряем. Вытягиваем ниточку и провязываем столбик с накидом. Раз. Сюда же столбик с накидом 2, то есть по 2 петельки, да? И сюда же столбик с накидом 3. Есть. Вот наш первый веерочек. Далее что мы делаем? Внимательно смотрим по петелькам. Пропускаем первую, вторую. Вот по косичкам смотрите внимательно. Ага. В третью ныряем и провязываем еще один такой же веерочек из 3 столбиков с накидом. Раз. Сюда же 2. Сюда же 3. Смотрите. Опять смотрим по косичкам, по петелькам. Раз, два. Пропускаем 2 петельки. В третью опять ныряем и провязываем 3 столбика с накидом. Раз, два, 3. Мы, получается, посмотрели, да, по схемке, это будет зигзаг. Мы, получается, сейчас делаем вершинку вот такую вот, поднимаемся наверх. То здесь мы будем делать вершинку нашей волны, 2 воздушные петельки. И сюда же опять возвращаемся, и здесь же делаем 3 столбика с накидом. Раз, сюда же 2, сюда же 3. Понятно? Теперь будем опускаться вниз. Итак, внимательно смотрим опять же по петелькам.
Раз, петелька косички, 2 петелька косички, пропускаем в третью, ныряем и провязываем опять 3 столбика с накидом. Раз, сюда же 2, сюда же 3. Далее опять пропускаем 2 петельки, раз, 2, в третью ныряем и провязываем опять еще один веерочек. Раз, 2, 3. То есть, если внимательно посмотрите на схемку, да, подъем, у нас 2 веерочка, раз, 2, поднялись, сверху большой веерочек. Спуск, раз, 2, так. И теперь у нас получается будет опять подъем. Между спуском и подъемом мы здесь будем пропускать 5 воздушных петелек. Аккуратненько считаем. Итак, берем нашу цепочку и внимательно считаем. Раз, 2, 3, 4, 5 петелек пропустили, в шестую нырнули и опять начинаем делать наши веерочки. 3 столбика с накидом. Раз, 2, 3. Понятно? И вот так далее на всю длину, сколько вы набрали здесь петелек, да, в цепочке. И продолжаете опять. Сделали 2 веерочка. Раз, 2. Потом один большой из 6 столбиков. Вот, да. 3 столбика, 2 воздушные, 3 столбика. Потом опять спускаетесь. 2 веерочка. Пропустили 5 воздушных петелек. Потом опять поднимаетесь. 2 веерочка и один большой, вот из 6 столбиков. Потом опять спускаетесь. 2 веерочка. И здесь в конце ряда я вас встречаю. Договорились? Ну, не сложно же. Несложно. Давайте. Самое главное, аккуратненько каждую петельку цепочки не пропустите. Все, встречаемся в конце ряда. Так, смотрите, вот наш зигзаг готов, да. И хочу сказать, что я хочу тут же поменять цвет. То есть я хочу сделать, чтобы каждый ряд был новым цветом. И поэтому смотрите, как я меняю ниточку. Ввожу в вязание новый цвет. 2 последние петельки, да, последнего столбика я буду провязывать новой ниточкой. Смотрите. Неважно, какой столбик, с одним накидом, с 2, с 3. Вот именно 2 последние петельки провязываем новой ниточкой. Как бы видите, ряд заканчивается еще темно-фиолетовый, но в процессе вязания светло-фиолетовая пошла. Далее по узорчику 3 петельки подъема. Раз, 2, 3. Подтягиваем темно-фиолетовую, подтягиваем светло-фиолетовую, поворот. А теперь смотрите. Вот получается, мы с вами провязывали веерочки, между ними вот такие вот арочки, да? Теперь получается, мы будем светло-фиолетовым провязывать сейчас вот в эту арочку, в самую первую, между веерочками. Нырнули и провязали 3 столбика с накидом. Раз, сюда же опять 2 и сюда же опять 3. Никаких воздушных петелек мы с вами не делаем. Сразу же перепрыгиваем в следующую арочку. Помните, да, между большим веерочком и вот маленьким. Вот следующая арочка. Опять нырнули и опять провязали 3 столбика с накидом. Раз, сюда же 2 и сюда же 3. А далее мы переключаемся вот на верхушку нашу, да, наш веерочек. В центр, получается, вот этой арочки 2 воздушные петельки ныряем и провязываем 3 столбика с накидом. Раз, 2, секундочку, 2, 3. Опять 2 воздушные петельки, то есть мы делаем такой же веерочек. И сюда же опять провязываем 3 столбика с накидом. Раз, 2, 3. Смотрите, вот видите, вот наша волна. Мы поднялись. Теперь будем опускаться. Точно так же в арочках между веерочками. Итак, накид. В первую арочку ныряем, провязываем 3 столбика с накидом. Раз, 2, 3. Опять веерочек перепрыгиваем в следующую арочку. Раз, 2, 3. То есть вот мы, получается, спустились с нашей верхушки. Поняли, да? Вот, поднялись, спустились. Помните, у нас здесь было 5 воздушных петелек, да, мы пропускали. То есть вот у нас между веерочками ничего, как бы ни одной воздушной петельки. То же самое мы делаем и здесь. Смотрите. Мы полностью пропускаем вот эти вот 2 веерочка. Раз, 2. Так. И потом только в следующую аж арочку провязываем 3 столбика с накидом. Вот такая у нас будет низинка нашей волны. 2, 3. И опять поднимаемся в следующую арочку. 3 столбика с накида. То есть вообще ряд несложно, согласитесь, да? 2, 3. Наверняка многие из вас уже вязали такие волны. И в центр
опять большого, получается, веерочка, провязываем точно такой же веерочек. Раз, два, три, 2 воздушные петельки и опять сюда же. Раз, два, три. Все, и опять спускаетесь, потом поднимаетесь, спускаетесь, поднимаетесь. Понятно, да? Вот. Волна, опустились, волна. Сейчас вы сами опуститесь. Волна, опуститесь. Ну, на ту длину, на которую вы сделали. Угу. Все, давайте до конца ряда. А в конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите, вот мы провязали практически до конца. Так, как мы заканчиваем ряд. То есть вот у нас, помните, были петельки подъема. Мы пропускаем полностью веерочек. И в последнюю вот эту вот петельку подъема мы ныряем, провязываем столбик с накидом, но не до конца. Я провязываю 2 петельки, оставляю 2 петельки на крючке для того, чтобы присоединить новую ниточку. Вы можете присоединять первую ниточку, вы можете присоединять тоже новую, то есть как хотите. Самое главное, что последние 2 петельки мы провязываем новым цветом. Раз, провязали, и 3 петельки подъема. Раз, два, три. Теперь можем подтянуть светло-фиолетовую ниточку, темно-розовую, поворот. Принцип сохраняется тот же самый. Мы опять с вами гуляем по арочкам между веерочками, вот по этим арочкам. Угу. Между фиолетовым раз, два и так далее. Но смотрите, какая особенность, как будем провязывать. Итак, ныряем в первую арочку, провязываем столбик с накидом раз. А теперь смотрите, накид. И мы ныряем вот к этому нашему веерочку, а именно к среднему столбику. Помните, да? Раз, два, три. За средний беремся за верхушку. Просто только за верхушку. То есть это не будет рельефный столбик. За верхушечку взялись, ниточку вытянули. А теперь смотрите, как провязываем. Вначале 1 петелька, потом 2 петельки и 2 петельки. То есть раз мы с вами опускаемся через ряд, да, получается еще на ряд ниже, то столбик должен быть немножко удлиненным. Все, вот это особенность. И опять 3-й столбик в арочку. Вот, вроде все то же самое, но немножко не то же самое. Да? Вот такая вот изюминка придаст узорчику как бы интересненький вид. Идем дальше. Следующая арочка. Опять столбик с накидом. Раз. Второй столбик мы опускаемся к темно-фиолетовому. За верхушечку. То есть не рельефным берем, да, можете, конечно, и рельефным попробовать. Вот, пока сегодня за верхушечку берем. Вытягиваем ниточку и провязываем вначале 1 петелька, 2, 2. За счет этого столбик удлиняется. И у нас как бы не зажулькается наше вязание. И 3-й столбик просто в обычную арочку. Далее перепрыгиваем наш веерочек и провязываем в веерочек такой же веерочек. Здесь без изменений. Раз, два, 3 столбика с накидом, 2 воздушные петельки и сюда же опять 3 столбика с накидом. Раз, два, 3. Все. Далее опускаемся с нашей волны и тоже точно так же. Опять в арочку ныряем, столбик с накидом. Раз. Теперь опускаемся на ряд ниже, за средний столбик, за верхушечку беремся, вытягиваем ниточку и провязываем. 1 петелька, 2, 2, вытянули наш столбик. И 3-й столбик опять в арочку. Все. Следующий, получается, арочка точно так же. Столбик с накидом раз, столбик с накидом удлиненный. Вот так вот 1 петелька, 2 петельки. И опять обычный столбик с накидом в арочку. Теперь точно так же, когда мы дошли до низинки, мы точно так же пропускаем 2 веерочка. Раз, два пропустили. И в следующую арочку провязываем точно такой же веерочек с удлиненным, получается. Вот за верхушечку опять беремся, вытягиваем ниточку и провязываем 1, 2, 2 и 3-й столбик. Все понятно? То есть принцип узорчика понятен. Вот. За счет вот этих вот удлиненных столбиков узорчик приобретает интересный вид. Все, давайте до конца ряда. В конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите, растет наша красота. Как мы заканчиваем ряд? Точно так же, то есть никаких особенностей. Опять мы пропускаем весь наш веерочек. И вот у нас были петельки подъема. В последнюю петельку подъема ныряем и провязываем столбик с накидом не до конца. Я здесь хочу опять поменять ниточку. Пусть в моем случае это будет светло-розовая. Итак, последние 2 петельки опять провязываю новой ниточкой. 3 петельки подъема. Раз, два, 3. Подтянула темно-розовую, подтянула светло-розовую. Все. Поворот. И теперь мы сохраняем тот же самый принцип, только мы не делаем удлиненный, получается, столбик. Мы просто гуляем между арочками. Раз арочка, два арочка.
и веерочек. Все, то есть мы здесь удлиненных столбиков не делаем. Понятно? Итак, первая арочка, 3 столбика. Раз, два, три. Вторая арочка, 3 столбика. Раз, два, три. Поняли, да? И получается у нас над веерочком точно такой же веерочек. То есть этот ряд вообще не сложный. Этот ряд получается светло-розовый, как светло-фиолетовый. Без каких-либо особенностей. Раз, два, три. 2 воздушные петельки. И опять сюда же 3 столбика с накидом. Раз, два, три. Все. И опять пошли гулять между арочками. Между веерочками, вернее, в арочках. Раз, два, три. Следующая арочка. Раз, два, три. И опять наши 2 веерочка перепрыгиваем. Раз, два, перепрыгнули. Сразу же в следующую арочку. Все. Несложно? Вообще не сложно. Давайте до конца ряда самостоятельно, потому что вы уже поняли, как вязать. А в конце ряда я вас встречу. Покажу, что делаем дальше. Угу. Вот как бы такая вот изнаночка будет. Все. Тут только лишь одни веерочки, без удлиненных столбиков. Давайте в конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите, вот наш розовый ряд. Заканчиваем мы точно так же. То есть ничего у нас необычного здесь не будет. Пропускаем опять 3 получается столбика нашего веерочка и в последнюю петельку подъема ныряем и провязываем столбик с накидом, но не полностью. Здесь опять меняю новый цвет. Вот так вот захотел мастер сегодня сделать такую красоту. Итак, это будет, пусть будет белая ниточка. Опять 2 петельки провязываю беленькой ниточкой, 3 петельки подъема, подтягиваю розовую, подтягиваю беленькую, поворот. Смотрите, точно так же мы с вами, получается, ныряем по нашим арочкам. Но здесь с вами опять мы что сделаем? Мы опять придумаем вот эти вот наши длинные столбики. Договорились? Итак, в арочку нырнули, столбик с накидом раз. Потом все ниточки вот эти вот я запрячу. Дальше накид. Опять вот за наш самый длинный столбик беремся за верхушечку. Вытягиваем ниточку и провязываем удлиненный столбик. 1 петелька, 2, 2. И опять в розовую арочку обычный столбик. Следующая опять арочка, обычный столбик. А теперь смотрите, вот розовый, видите, у нас был обычным, да? Мы будем делать к нему удлиненный столбик именно беленького цвета. Итак, за верхушечку взялись и опять провязываем 1 петелька, 2, 2. И в арочку в розовенькую сделали 3 столбик. Все, дальше идет у нас веерочек. 3 столбика с накидом. Раз, два, три. 2 воздушные петельки и 3 столбика с накидом. То есть принцип узорчика какой? То есть получается, вы один ряд провязываете обычными веерочками, один ряд провязываете с удлиненным столбиком. Понятно? То есть получается, сейчас я провяжу с удлиненным столбиком, обратно я пойду обычным, вот как розовенький, да? Далее у меня будет опять с удлиненным, да, как темно-розовый, как белый. А вернусь я обычными веерочками. Потом опять с удлиненным столбиком, обычными, с удлиненным, обычными. Понятно? Все. Вот особенность узорчика. Давайте вырастим наш образец на несколько рядочков вверх. Посмотрим, в принципе, как это будет смотреться интересно. Я думаю, получится очень шикарно. Встречаемся через несколько рядочков. Договорились? Давайте. Итак, смотрите, вот я провязала несколько рядочков. Вот такая вот получается красота. Вроде обыкновенный зигзаг, да, вроде обыкновенные столбики, но вот именно вот эти удлиненные столбики как-то необычно делают, да, узорчик. Смотрите, узорчик получается вот такой вот двусторонний. То есть, если что, вы захотели, перевернули, вот вам получается вот такая красота. Нет, вернулись обратно. Вот. Что это может быть? Ну, естественно, это может быть в первую очередь и палантинчики, и кардиганчики, да. Это могут быть и шарфики, это могут быть и снудики, кофточки, это все что угодно, да. Опять же, смотри, какая у вас получается ниточка будет. Если это у вас хлопочек, то это летний вариант. Если это у вас, естественно, с шерстью, с дополнением, да, зимний вариант. Если это, например, полипропиленовые полиэфирные шнуры, это сумочки, коврики, да, чехлы, накидки, сидушки, там все что угодно. Вот такая вот красота. В моем случае вот такая вот из акрила красота. Жду ваших комментариев.
Возможно, кто-то уже вязал данным узорчиком, что вы вязали, что у вас получилось, очень интересно. Ну, естественно, цветовая палитра, сами понимаете, да, может быть любая, любая, любая. И еще, смотрите, когда мы с вами набирали 54 воздушные петельки, ну вот я набирала, да, то есть если бы мы замерили изначально нашу цепочку, она была бы длиннее, потому что зигзаг, он съедает, видите, расстояние, то есть узорчик стал поуже. Вот, а так вообще ничего сложного. Вяжется очень быстро, особенно обратно, когда вы идете обычными, получается, столбиками, да, то очень быстро. Тут немножечко как бы зацепиться надо, да, вот именно удлиненными столбиками, а обратно очень быстро. То есть свяжется вообще быстро-быстро. Берите остаточки ниточек, то есть очень тоже классно, шикарно подойдут. И остаточки пойдут в дело. Вот такая вот красота. Ну, давайте все равно замерим, да, потому что тоже ж интересно, сколько в итоге получается 54 воздушные петельки данной пряжей, данным крючком, данной плотностью вязания. Смотрите, аж практически 25 сантиметров, ну 24 с половинкой. А тут получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 рядочков. Так, замерим. Тут получается самая высокая часть, да, тут самая получается узенькая. Так, 14 сантиметров. Ну, классно, классно. Будет большое такое классное и быстро свяжется изделие. Если это будет коврик, представьте, да? Массажик для ножек, то есть тоже будет интересненько. Половичок, коврик. Итак, надеюсь, видео вам понравилось. Не забывайте ставить лайки, подписывайтесь, еще этого не сделали, потому что впереди на канале много новинок. Чтобы новинки не пропустить, нажимайте на колокольчик, вам придет уведомление. Под видео внизу справа находится стрелочка «Поделиться с друзьями, с подружками», делитесь в разных соцсетях, заранее спасибо большое. А также под видео находится внизу справа плюсик. То есть вы, когда нажимаете на плюсик, вы сохраняете к себе в плейлисты. Плейлисты можете сами называть как хотите, смотреть видео в удобное для вас время, не потеряете ничего. Плейлисты называете сами, например, там узоры там, для ковров, узоры там, для кардиганов, узоры просто олины, например, там, и так далее. Как вам будет удобно. Всем ровных петелек. Встретимся в новых видео. Пока-пока.